уже идет вперед, сулит тепло и счастье. 15 февраля – первая встреча весны. После долгих холодов зазывали весну песни, просили хорошего урожая. Весна, весна красная, приди, весна с гадостью, с великой милостью, с сольном высоким, с корнем глубоким, с хлебом обильным. Вторая встреча весны 22 марта, а третья 7 апреля. Весна красна, ты с чем пришла? С сахой вороной, с лошадкой вороной, с рожью зернистой, с пшеницей золотистой, с травой шелковой, с водой ключевой, с калиной малиной, с красной рябиной. В старину люди выходили на возвышенность, пели заклички, водили хороводы. Грачи кулички, из-за моря летите, весну красную несите. Лютая зима пристоялась, по полям, по лесам разгулялась. Холод стужу напустила, ручки-ножки познобила. Белый снег натрясла, все тепло унесла. Исполняется песня «Эх, масленица, да ты красавица». Встречать масленицу годовую, нашу гостюшку дорогую.
душа ли ты моя масленица? Приезжай к нам в гости на широкий двор, на горках покататься, в блинах поваляться, солнцем потешиться. Всех на масленицу ждем, встретим масляным блином, сыром, медом, калачом, еще с рыбой, пирогом. Исполняйте песню «Масленица». Ходите, ребята. Кулачные бои, захват городка и снежные пиршества.
пятница, тещины вечерки. Зять звал тещу, мать жены, в гости. Ее родственников и подруг на блины, испеченные женой. Интересно, что теща за день до этого должна была принести все ингредиенты для угощения. И даже сковородку, катку и черпак для приготовления блинов. Все веселятся и поют частушки. А сейчас нам девочки вспомнят частушки. Тили-тили, тролли-бали, зиму вместе провожали, весну красную встречали и частушки запевали. Смотрите, смотрите.
масло обматывали тряпьем, жгли, чтобы солнце видело. Водили хороводы, ездили кругами за околицу на поле, чтобы солнце видело их. Все это сопровождалось песнями, заклинанием весны. Но как у девушек зерно, они водили хороводы, низко кланялись в пояс, исполняя песню, как вставала я ранешенька. Раз, два, год и кончилась.
землю рукой, нужно держать свою левую ногу. А правую ногу. Участие, а когда
гроху, бросать всякое старье. Лапти, боны, кошели, венки, бочки и другие ненужные вещи, предварительно собранные детьми по всей деревне, а иногда специально для этого брали и украденные. Иногда сжигали в костре колесо, это символ солнца, его чаще надевали на жертву, воткнутую посреди костра. Этот день еще называется прощенное воскресенье, когда близкие люди просили друг у друга прощения за все причиненные ими обиды и неприятности, освобождались от грехов перед Великим постом, кланяются в ноги, а в ответ слышат знакомое: «Бог прости». Исполняется песня «Бабушка и семья Ладыш». Thank you.
педагогам. Ну а детям, маленьким, хорошо учиться в нашей студии. Ну а взрослым приходить в наш клуб, принимать активное участие. С праздником вас! Спасибо!